На рынке корову старик продавал. Никто за корову цены не давал. Хоть многим была коровенка нужна, но, видно, не нравилась людям она. Хозяин, продашь нам корову свою? Продам! Я с утра с ней на рынке стою. Немного ли просишь, старик, за нее? Да где наживаться? Вернуть бы свое. Ой, уже больно твоя коровенка, худая. Болеет проклятая. Просто беда. А много ли корова дает молока? Да мы молока не видали пока. Весь день на базаре старик простоял. Никто за корову цены не давал. Один паренек пожалел старика. Папаша, рука у тебя нелегка. Давай я с буренкой твоей постою, авось продадим мы скотину твою. О, идет покупатель с тугим кошельком. И вот уж торгуется он с пареньком. Корову продашь? Покупай, коль богат. Корову, гляди, не корова, а клад. Да так ли? Уж выглядит больно худой. Не очень жирна, но хорошей удой. А много ли корова дает молока? Не выдаешь за день, устанет рука. Старик посмотрел на корову свою. Зачем я, буренка, тебя продаю? Корову свою не продам никому. Такая скотина нужна самому.